Всем привет, мои дорогие! Это канал Лунное гадание на воске. Давайте сегодня посмотрим откровенную правду о ваших отношениях с загаданным человеком. Представьте этого человека, давайте установим контакт и давайте начинать. Какова правда о ваших отношениях? Пусть свеча покажет правду относительно вас, ваших чувств, правду относительно человека загаданного. Так, вот смотрите, первая капля — ощущение одиночества. Первая капля — ощущение одиночества. Вторая капля притянулась резко, намеренно к первой. Тяготение друг к другу, тяга друг к другу. Но опять, если вы посмотрите, фигуранты не двое. Фигурантами оказываются несколько людей. Все столпились над этими отношениями. Всем есть что сказать. Всем есть что посоветовать. Знаете, здесь очень много знатоков в этих отношениях. Но, тем не менее, основные лица, основные игроки — это двое. Вот по этой черепашке в отношениях медленно что-то развивается. Кто-то медленно действует, кто-то не действует совсем. Однако тяга присутствует, и капли воска об этом говорят и говорят. Тяга друг к другу, как только приливается капля, так сразу притягивается. Меня слегка смущает момент тройного объединения. Что в первой отливке, что вот здесь вот схема показывает, что есть как будто бы еще какой-то человек, который фигурирует в ваших отношениях. Как будто бы его или ее это тоже касается. Смотрите, в отношениях неясность, склонность переносить все какие-то переживания, чувства внутри себя. Вот желание по этой луне, чтобы был еще кто-то, с кем можно было разделить свои эмоции, то, что вы чувствуете себя внутри. Но тем не менее, необходимость это все разруливать, решать, трансформировать внутри себя в одиночестве. Так, что сейчас происходит в отношениях? Давайте посмотрим. У загаданного человека сейчас решаются вот какие-то мелкие неприятности, мелкие нервы. Здесь вот по краям нервозность присутствует внутри человека загаданного. Либо сам человек очень вспыльчивый. Как-то вы можете спрашивать, а человек очень резко отвечать, очень нервно отвечать. Либо вот внешние обстоятельства делают человека нервозным. Отстань, отвали. Ну, может быть, не до такой степени, но тем не менее нервы вот сдают у человека. Рваные края. Вот эмоциональное переполнение. Двое людей составляют чашу. Бурлящие эмоции. Но эти эмоции, опять же, вот вы лицом к лицу с ними, в одиночестве. Вы в этой чаше тонете. В огромном количестве переживаний, чувств. Что сейчас происходит в отношениях? Вот то одно, то другое. Разъединение, тяга. Разъединение, тяга. Цикличность показывает воск. Вы можете в этих отношениях ходить по кругу, по замкнутому. Пытаетесь выйти из него, решить что-то. Но тем не менее, вот как будто бы обстоятельства погружают в одни и те же сценарии. Опять тяга. Опять мысли. Вот опять двое вместе. Притянулись, вместе находятся. Так, здесь рисуется женщина, длинные волосы. Вот смотрите, рисуется победа внутри головы, но в теле силуэты спорческие. Двое людей разговаривают очень много, птицы разговаривают о чем-то земном, о материальных благах, о благополучии совместном, о желании совместного благополучия. Здесь может возникнуть спор. Вы знаете, здесь женщина как будто бы либо побеждает в споре, либо
более сильная, более авторитетная женщина, что давит своим авторитетом. Но вот сила здесь на стороне женщины в плане разговора, вот разговорного жанра. Женщина может переговорить, поспорить, переспорить. Как много здесь птичек. Что сейчас происходит в отношениях? Вы либо спорите постоянно, либо разговариваете постоянно, обсуждаете какие-то вопросы. Но птиц здесь много. Либо постоянно слышите новости, какие-то информацию о загаданном человеке. Вот, я удивлюсь, если здесь нет общения. Птиц очень много. Разговоры, переговоры. Так, а что будет происходить сейчас в отношениях? Во-первых, подковка вырисовалась первой. Какое-то улучшение заметное. Улучшение, переход на новый уровень. Радость, как минимум. Здесь рисуется женщина. У женщины точно радость. Мужчина здесь подвис, скорее. Но женщина здесь, во-первых, радуга, подковка и легкое ощущение легкости, ощущение успеха. Вот я не знаю, не могу ручаться за насчет мужчины, но у женщины здесь очень даже неплохая обстановочка. Однако, вот цифра 7 с точкой рисуется. Это скорее ваш личный успех. Если вы женщина, смотрите эту отливку, у вас личные успехи жизненные. В отношениях подвисший момент. Подвисший, потому что мужчина слегка подзавис. Но женщина здесь продолжает развиваться. Рост женщины, личная работа, развитие, личное развитие женщины, успех, к вам приходящий за вашу личную работу, опять же. Вот женщина сидит, и опять взвешиваете крест или буква А, закончить или начать. Женщина здесь, знаете, решает. Мои дорогие мужчины, одумайтесь, потому что женщина может решить все, что угодно. Вот либо крест поставить, либо начать. Женщина настроена решительно. Во-первых, у нее будет какой-то подъем. Если вы мужчина, смотрите, у женщины загаданный будет подъем. Жизненный, личный, рабочий, финансовый, какой угодно. И она может вот на фоне этого успеха, на волне этого успеха окончательно решить закончить отношения. Судя по первым каплям, есть какая-то неопределенность, есть метание, то одно, то другое. То отделились, то встретились, то отделились, то опять слились. Вот это может не понравиться женщине, она может принять решение, которое вам не понравится, дорогие мужчины. Вот опять крестик рисуется, здесь мужчина. Вот для женщины эти отношения какие-то судьбоносные. Женщина здесь трансформируется, женщина здесь меняется в этих отношениях. Вот здесь вот букет. Есть однозначно ноты радости в этих отношениях для женщины. Есть то, что переполняет ее душу, то, что для нее является счастьем. Возможно, до сих пор она и не закончила эти отношения, потому что есть однозначно моменты наслаждения и эйфории в этих отношениях. Есть тяга друг к другу. Вот два человека тянутся друг к другу, смотрят друг на друга. Женщина здесь какая-то, знаете, очень решительная. Для женщины здесь дом, крыша вырисовалась, более стабильная девушка-женщина. Настроена на семью, настроена на серьезность в этих отношениях. Намерения самые глубокие, самые фундаментальные. Так, что у нас по мужчине? Давайте спросим сразу. Как мужчина относится к этим отношениям, как мужчина относится к женщине. Вот у мужчины какое-то противоборство. Вот схлестнулся с чем-то или с кем-то. Момент напряжения и борьбы с кем-то у мужчины рисуется. У мужчины также рисуется вот гиря, опять что-то земное, характера каких-то бытовых проблем разруливает сейчас мужчина. Он может говорить о препятствиях, о барьерах. Вот по этой птичке. О чем он говорит? О том, что у него какие-то проблемы, о том, что у него какие-то конфликты, какая-то борьба, какие-то кризисные моменты.
Как мужчина относится к отношениям, как мужчина относится к женщине. Вот смотрите, из Луны солнышко появляется, какие-то моменты открываются по поводу мужчины. О мужчине раскрывается ситуация. Здесь вырисовалась мышка. Вот эта информация может не нравиться. Вот в быту, в процессе совместного сожительства, в процессе отношений могут вскрываться какие-то факты о мужчине, о том, что, может быть, он не приспособлен к чему-то, о том, что он не так хорош, как казался, например, на первой ступени, на первом этапе отношений. И это может раздражать. Вот по мышке это какая-то вот испортилось ощущение, испортилось впечатление, испортилось мировоззрение, отношение к мужчине. Новая информация, которая приходит о мужчине, она может вот раздражать по этой мышке женщину. И в связи с этим вот здесь по мужчине, то ли мужчина какой-то вспыльчивый, конфликтный, то ли информация вызывает раздражение и нервы. Вот все, что касается мужчины, очень негармоничные края. Это может быть в связи с конфликтами, которые сейчас мужчина разруливает, разрешает, в связи с какими-то кризисными моментами, в связи с тем, что характер такой скрытный, а потом, когда все начинает выясняться, очень много не нравится по поводу мужчины, по поводу его характеристик и так далее. Но, тем не менее, знаете, вот я опять же не хочу против кого-то играть, против какого-то определенного пола, но, тем не менее, здесь женщина стабильный, а мужчина вот более непостоянный. Может быть, в связи с характером, с качествами, может быть, в связи с актуальной ситуацией в жизни, в материальных вопросах, тех же в рабочих вопросах. Вот не совсем такое стабильное положение у него. Но, тем не менее, вот такая картина сегодня была нарисована воском. Как всегда вам желаю стабильности, прояснения, ясной картины этих отношений и понятных ощущений внутри себя. Пусть все станет понятным, пусть все станет стабильным, и пусть все станет предсказуемым. Всем, мои дорогие, взаимной и благополучной любви, всем светлого дня, всем до встречи, мои дорогие, всем пока-пока.